In Moscow and all across Russia, for several days, people have been voting on a constitutional reform that would let Vladimir Putin run for 2 more terms as president. Перчатки, вот маски, ручки, значки, календарики и вот флайеры. Получается, в любом производстве стираете код, отсылаете сообщение на СМС, и вы смотрите, какой приз выиграли. At the entrance to the polling station, observers, who are supposed to be monitoring the voting process, hand out little gifts and brochures encouraging voters to take part in a lottery. Разыгрываются билеты в кино, в театр, пополнение карты тройки. Даже мужчина у нас выиграл плазму недавно. The initiative comes from Moscow City Hall and the city's Chamber of Commerce, whose chairman sees nothing inappropriate about it. Никогда Московская торгово-промышленная палата не высказывала свою позицию за то, за кого проголосовать. Если бы, не дай бог, это прозвучало, нас могли привлечь к ответственности. Мы говорим только о явке. На каждом подъезде в Москве и на каждом подъезде в моем районе есть информационный щит. И на этом информационном щите вот конкретная, откровенная агитация. Sergei Vlasov is an opposition councillor in a southeastern district of Moscow. He says the authorities are illegally campaigning for people to vote yes to the reform. Вот да, вот да. То есть они уже нам заведомо предоставляют тот вариант, за который мы должны проголосовать. Если бы этого всего тут не было, то люди бы и думали, а как надо голосовать, да или нет. А то человек каждый день видит, как надо голосовать, да. The opposition, meanwhile, is prevented from campaigning. Компании, которые содержат эти щиты, они сотрудничают с властью. Поэтому они срывают, меняют, если что-то наверх клеют, или что-то кто-то сорвал, или доклеил что-то свое сюда. То есть это целая система. Она на каждые выборы работает, в каждом районе, чтобы не допустить никакой агитации иного мнения. Around town, billboards play on patriotic feeling and national values to encourage Russians to vote. But none of them mention the amendment that resets the clock on Vladimir Putin's presidential terms. Irina is a professor of constitutional law. She's against the reform, but hasn't yet decided whether to vote online or at a polling place, or to boycott the vote. Я буду действовать в зависимости от того, что труднее фальсифицировать. Irina's suspicions arise both from the fraud observed in recent elections in Russia and from the simplified voting procedures, which she says create huge opportunities for cheating. Ну вот, например, как у нас в первый же день этой кампании началось голосование. Вот это вот у нас избирательный участок такой. Он не оборудован прежде всего самым главным наблюдателями. Вот это двойное ощущение и опасности, и обмана, оно вот по моим ощущениям в обществе все-таки доминирует. То есть обнуление есть, этого не спрятать. Люди сейчас, многие в интернете, и информация просачивается, а на официальных каналах это стали предпочитать замалчивать. The official campaign stresses instead the social measures, sovereignty and conservative values to be enshrined in the constitution. Among them, the strictly heterosexual nature of marriage. In this video, released by a media group seen as close to the Kremlin, a Russian child is adopted by a gay couple. Такую Россию ты выберешь. Реши будущее страны. Голосуй за поправки в Конституцию. Когда первый раз увидел, конечно, было двоякое ощущение, потому что здесь затронуты чувства многих людей, которые притесняют в России. Alexander claims he hadn't seen the script of the video when he agreed to be in it. Уже на съемочной площадке я понимаю, что политическая какая-то подоплека есть. Alexander is 32 and has never voted. Ну, это русская такая натура. Авось там пронесет без меня, и это сделают. Как-то не доверяют, я думаю, может быть, выборам.
He's not sure of voting this time either. Люди хотят как-то повлиять, может быть, но понимают, что ситуация безнадежная. Vladimir Putin says the constitution will only be rewritten if Russians approve of it. The authorities' task is to make sure they do massively.